Ну что, новый день, новая клава. Подъехала ко мне АК мод 007. И она оказалась вот прям без шуток просто офигенски какой приятный на взгляд и на ощупь. Мало того, у нее оказался просто огромный комплект всего. Помимо, естественно, вот этой вот лабуды, сверху нас встречает... как может показаться сама клава, но это не так, потому что если мы ее перевернем, то у нее будет здесь плата. Соответственно, все остальное нужно надевать отдельно самому. Но это вообще абсолютно не проблема, потому что там всего лишь нижняя часть корпуса, и с ней вообще нет никаких заморочек. А главный прикол в том, что у нас, во-первых, идет шнур, очень реально достойный, и вот эта вот кнопка-крутилка, которая. Но самое офигенное это то, что помимо вот этой вот нижней части самого корпуса идет вот этот замечательный плейт. По-моему, материал называется поликарбонат. В общем, он более гибкий. И это прикольно. Я даже специально посмотрел, как по факту должны располагаться вот эти шумоподавляющие материалы, вот если что, вот так. И, соответственно, сверху ложится вот этот прикольный плейт, и я долго не размышлял по поводу свечей, поэтому, да, это аковские свечи красные. Звучат они примерно вот так. Ну, что о них еще можно сказать? Это прикольные такие кремовые с немного клэкающим звуком свечи. И, блин, они просто прекрасно подходят вот по такую совсем маленькую вещицу. Вот дело совсем прям в мелочах. Чуть-чуть попозже я расскажу, о чем я говорю. Ну и раз уж я закончил вставлять свечи, то можно перейти и немножечко к сборке. В принципе, эта клавиатура очень продумана, и у нее много мелочей, которые приятные, но можно было обойтись и без них. Как, например, вот этот разъем для проводного подключения по Type-C, который нужно еще и прикручивать на 2 болта. Ну как бы да, внимание к деталям, это все хорошо, это еще ладно. Но есть еще один небольшой момент, то что провод этот, он чуть-чуть длиннее, и он вылазит из-под плейта. Если ты будешь делать это отверткой, так же как и я, то, пожалуйста, будь аккуратнее и не порви провода. Ну вот и финалочка, осталось только собрать вот эту внешнюю часть корпуса. Тут вообще нет ничего сложного, 4 болта там туда-сюда, в общем, здесь не на что смотреть. Немного магии раскадровки и бим-бим-бам-бам, все готово. Осталось только закрутить вот эту крутилку, как она называется там, thumb, короче, крутилку. И здесь есть тоже один небольшой косячок. Слышишь его? Подскажите, пожалуйста, есть ли какое-то средство против этого дерьма? Потому что иногда получается так, что я кручу эту крутилку, и она иногда задевает корпус, и из-за этого создается вот этот вот неприятный металлический звук, когда ты металл трешь об металл. Ну и финалочка, это, конечно же, кейкапы, они у нас такие темно-серые, с синим, в стилистике Space, короче, очень круто подходят. И еще одна та мелочь, про которую я говорил, вот сейчас я прикреплю сюда скриншот. Действительно, в этом есть некий кайф, когда ты понимаешь, что у тебя одна такая маленькая красненькая клавиша слева вверху, и понимаешь, что у тебя весь низ, вся внутрянка, она такая красная. Есть какое-то сочетание, то есть у тебя там внутри все красное, как в лаве, а сверху у тебя все в голубых темных тонах. Короче, на этом я заканчиваю, и сейчас уже идет сам саунд-тест, и там, я извиняюсь сразу же, там иногда, когда я нажимаю на спейсбар, происходит некий странный звук, это потому что у меня пантограф стоит на моем же столе, и поэтому идет отдача в микрофон, ну, в общем, забей.